Почему уборка – это лучший антистресс для некоторых из нас? Дело в том, что наш мозг стремится к упорядоченности. Он кайфует от организованности, от гладких поверхностей и пространств, не захламленных хаотично разбросанными вещами. Беспорядок – это пространство, перегруженное информацией и раздражителями. Согласно исследованиям, он повышает кортизол и другие маркеры стресса прямо с утра. Для очень многих людей в мире уборка – это настройка внутреннего радио на волну фокуса и тотального спокойствия. Порядок в доме, порядок в мыслях. Скажите, работает ли для вас эта древняя мудрость или хаос – это ваша стихия?